Широкий диапазон экстремальных погодных условий распространяется на всю территорию США, поскольку штормы угрожают сильным снегопадом на юго-западе. А суровая погодная система несет с собой тройную угрозу торнадо, разрушительных ветров и дождя на юге. Центр прогнозирования штормов сообщил, что около 35 миллионов человек в некоторых частях южных равнин в пятницу 3 марта находятся под угрозой сильных гроз, самая сильная из которых принесла сильные ветра, сильный град и торнадо и песчаные бури. В ночь с четверга на пятницу усиление штормовой системы привело к сильным штормам и проливным дождям, которые вызвали внезапные наводнения, рассказала Национальная метеорологическая служба. Центр прогнозирования штормов в четверг вечером перечислил несколько сообщений о торнадо в Техасе и один в Луизиане. В Шрифпорте, штат Луизиана, Дэвид Лэнгстон находился в магазине химчистки, когда на него обрушился торнадо, сказал он филиалу CNN. Торнадо в буквальном смысле содрал крышу со здания. По данным веб-сайта Power Outage, отслеживающего коммунальные услуги, более 150 тысяч домов и предприятий в Техасе не имели электричества в начале пятницы. Согласно системе отслеживания полетов flightaware.com, в международном аэропорту Даллас-Форт Уэрт и Даллас-Лав Филд было зарегистрировано более 400 отмен рейсов как в аэропорты, так и из них.